Едем из Жар-Птицы на Белокуриху 2 на Мишину гору. Пора и нам посетить уже этот горнолыжный склон, который очень заманчив. Мы как раз его и опробуем. Ну вот, подъезжаем к нашему единственному светофору. На перекрестке с этого светофора поворачиваем налево. Так, проезжаем Теплоцентраль, вот эти вот ориентиры, синие ворота. И вот здесь вот с синими маковками заборчик огибаем по главной дороге. Едем направо. Потом в горку. И поворачиваем налево. Не по главной дороге, а налево. Здесь вот указатели есть. И вот мы выехали на эту дорогу, которая уже без сомнения приведет нас на Белокуриху 2. А вон уже и видны горнолыжные склоны Белокурихи 2. Ой-ой-ой. Прошу прощения, это гора Церковка, а не Мишина гора. Это Церковка. Я вас обманула. Вот здесь вот чуть-чуть правее едем. С нашей Белокурихой или что-то типа такого. Ну, да, вот Женя хотела сказать, что вот мы сейчас едем тоже по Белокурихе. Это тоже город-курорт. Это все вот в этих границах города-курорта. Ну, вы видите, да, что, как отличается Белокуриха здесь, Белокуриха, которая у нас. Здесь также сдаются коттеджи, дома гостевые. Ну, я думаю, что понятно, в какую Белокуриху нужно ехать. Что нужно ехать в Жар-Птицу, там, где горы и лес. Проезжаем ехать по этой главной дороге. Слева будет озеро. Слева, да, озеро, оно сейчас замерзшее. Его мы будем проезжать. Магазин Мария тоже мы проезжаем. Прикольное название кафе «Сытый кот». Проезжаем. И после «Сытого кота» указатели с главной дорогой. Вот держим путь-дорогу на парк-отель. Но в парк-отель мы не поедем, мы поедем на Белокуриху 2. Едем прямо. Да, вот это вот уже впереди виднеются горы Белокурихи 2. Повернули мы направо, огибаем эти горы. Ну и сейчас тоже вот по указателю. Ориентируя нас указатели, это... Курортный субкластер Белокуриха 2. Да, вот он. Налево поворот. Главная дорога уходит, а мы к примыкающей относимся. Проезжаем через Белокуриху, опять же, через частный сектор. Итак, едем по главной дороге. Поворот налево. Здесь также есть указатель. Закончилась Белокуриха, и мы уже подъезжаем к серпантину. Ну все уже. Мы на серпантине. Начинаются эти красивейшие виточки. Обалденное, шикарное дорожное сооружение. Вот именно данная дорога. Вот они, вот эти вот украшалочки из камней сделанные. Знаменитая наша надпись. Смотровых площадок очень много. Вот сейчас вот мы подъезжаем к первой площадке. Вот здесь вот первая площадка. Красивый такой денечек солнечный, яркий сегодня. Тут как раз видны эти заснеженные трубы. Вот они таким
каскадом. Очень красивое место здесь. Дорога идеальная, следят за ней очень хорошо. Чистят, посыпают, потому что она очень популярна. Поднимаемся выше, все выше и выше, уже на следующий ярус поднялись. Дорога в облака. Потрясающие виды, конечно же. Еще выше поднялись. Следующий виток. Ну а здесь уже всякие скульптуры, композиции такие для фотографирования. Вот топорик. Выше, выше и выше. Ну вот мы приехали на Белокуриху 2, на перекресток. Ну и здесь уже едете хоть налево, хоть направо. Налево Андреевская Слобода, направо тропа буддийских монахов. Ну а мы повернули налево и едем к Андреевской Слободе. Вон она виднеется. И здесь же Мишина гора. Покатаемся. Так, указатель Мишина гора направо. Поворачиваем. Ого, здесь прям такой крутой спуск. На обратном пути будет крутой подъем. А вон уже похоже и Мишина гора, горнолыжный склон. Заезжаем в лес. И из леса парковка. Тут уже не промажешь.